Ну, в общем, на Байкале есть город Северобайкальск. Угу. В городе Северобайкальске есть государственная картинная галерея, там целая галерея моих картин есть. Я там БАМ строил, Very Old Man. Я дружил с Чингизом Айтматовым, он на моих картинах автографы писал здесь. Так я пишу про великую пустоту. Вот, от руки, как художник. Это первая книжка. Таких книжек у меня 8 штук написано. Я вас не буду заставлять читать. Все работы мои, это картины. На Байкале там все другие работы. Я с БАМа привез 3-тонный контейнер картин, 11-ю школу отдал, и там все рассосалось. Ну, я вас буду провожать везде, да? Исследовать Мейс лабиринт. You speak English, no? Я вас понимаю хорошо. В общем, это. А потом вы в «Свободе любви» будете смотреть. Хорошо. Вот пирамида, камушки на речке беру, вот эти на ларче, ну и строю все это. Вот в одном волоске Мухаммед Рисуллаха сказано, столько миров ты не посчитаешь. Это означает, ты бесконечная вселенная, он бесконечный, и я. Из нас никто не может выше, кто-то ниже. Да. И властвовать друг другом мы не имеем права. Да. Это время закончилось. Квантовое мышление пришло. Я согласен Вот с вами в данный момент. мы, если желаем что-то, то себе желаем. А если себе желаешь, то и другому желаем. Потому что мы сейчас строим среду, в которую сами попадаем. Если ты обманул, великая пустота поддержит твой обман тоже. Но если ты через любовь свободу начал, то и среду создаешь себе через любовь свободу. Так что это вот религия, она все объединила сейчас, великая пустота. И ученых объединила. Мы такие, какие есть. Если ты в кастрюльное мышление входишь, то в кастрюльное мышление к тебе придет, понимаете? А если ты как Никола Тесла, то ты оплодотворяешь технологии жизни, которых вообще не на Земле нет. То я не верующий человек, я знающий человек, что творится. Вы можете туда спуститься, в пирамиду, 7-11 секунд без мысли побыть. Просто 7 секунд достаточно. Хорошо. Это целая века. А там другую дверь открою, вы выйдете в ту сторону. В сторону вечности, полярной звезды. Хорошо. Вы сюда заныривали, буквально 7-11 секунд вы пронырнули, и к вам большая энергия приходила. Но люди умные приносили или дыню, или арбуз, тоже бросали. Но потом выныривали, дыню вытаскивали и сидели там кушали. И она структурировалась, и они структурировались. Вот когда картины посмотрите, потом наверх поднимитесь, чтобы от моих мыслей уйти, чтобы к своим прийти. Потому что выровняли позади. Пойдем, там. Спасибо. Это вот душ, шауэр. Вот здесь вот в душе люди обмываются летом, а потом только ныряют в пирамиду. Если бы вы пришли, когда был солнечный день, вчера был, вот здесь вот Асанусян, Рамбом, радуга рождается, и эта радуга заходит к вам в глаза. И у вас зрение отличное делается. Дело в том, что старые люди здесь сидят ко мне, приходят, 20 минут он сидит, накапливает радужки вот эти цветные, а потом 2 дня на компьютере те буквы видит, которых я раньше не видел. Вот как-то так. Да еще и те люди, которые приходят ко мне сюда, у них ковида не было, и у меня ковида не было. Потому что был такой человек, как Иоанн, который крестил Христа. И он сказал, что мы есть свет. Но люди же отвергли его, санглысы садили, очки подальше. От этого ковид-то пришел. Анализы, когда делают в крови, света много у человека, ковидом он не может заболеть просто, практически. Вот эта технология будущего со светом. И вы эту красоту строили 30 лет. Ну вот, да. Я сперва зарабатывал, а потом продавал картину, а потом только материал покупал. Потому что я обнулился, супруге оставил, переход на кооператив выплачен. И у меня средств практически не было. Мне пришлось снова начинать. Вот можете на потолок залезть. Давайте я вас проведу быстрее. Я вам покажу, где что лежит. Вот сюда можете заглянуть. Я сейчас вот здесь начал работу делать. Это будет объемная картина. Вы в нее будете внутрь заходить, внутрь картины. А здесь будет освещение очень интересное. Здесь через хрусталь будут интересные проекты. Но я начну делать ее основательно только где-то через... Когда потеплеет немножко.
Мгм. А вот я вам могу показать икону 21 века. Это вот технократические меры. И дошли до халяль-кошерного. Чистый, Вот, чем больше халяль ты съешь, тем святее будешь. Вот он твоя икона. Вот через задницу, чтобы святость выходила. Ну, садитесь. Кубайте. Кымыз сатчумыз эле натуральный мама. Кымыз сурап көрүңүзчү, барыбы жокпу? Вы потом можете сами снимать, не спешите. Что вот вы сейчас вот так сняли здесь, да? А с другой стороны оттуда можете заглянуть. Хорошо, вы видите, рассказываете по ходу, если что-то вдруг... Потом сами будете уже. Да, монтаж. да. Майка пыраса, мама? Кубайте там. Натуральный хымыз кимге чам состав? The way place into the void. Way – это дорога, путь. Void – это пустота. Но Дорога в получается, пустоту? да, я вас приглашаю. The way place into the void. Заходите в пустоту. Понимаете? Потому что в пустоте вы сейчас первичны. Понимаете? Having realized the importance of the great emptiness, I stopped lying to myself and to it great the void. Но я перестал врать. Нецелесообразно, потому что ты будешь в этом оставаться, понимаешь? И молиться нецелесообразно. Аллах на кого молится? На кого? Вот и все. Он был... Переставай врать просто. И будешь вместе с Аллахом. Вот, Джардеш, вот через автоматов, да, на моих картинах автобусы пишут. Видишь, большие такие автобусы. да. А вот рядом Мухтар Шаханов, посол Казахстана. Мы с ним целое шоу делали, эпоху Водолея встречали. Людей расписывали в картине, я еще 3 художников приглашал. Вот такие большие. Ну, вот, это я склеиваю так. Все картины. Могу спросить? А вот натура хорошая, и каждого картинки есть своя. Это история, просто так не рисовал. Контакт. Это реальная девушка, которая ко мне приходит, она не английского учит, а have interest in старый language. Нет свободного времени. А я ее паренчик, а она замуж вышла за американца, и у них ребенок родился. Вот такое творчество. Поэтому каждая картина. А вот здесь Асоль Молдохватова в гости приходит инсталляции делать. Я на нее инсталляцию сделал. Если вы хотите, давайте я лучше вас щелкну, вы на подсолнух сядете, а режим фото сделаете. Вот этой галерею ты продал, говорит, сюда перешел. Давай мы тебе музей целый отдадим, выставишь работу. А я говорю, вы одну революцию сделали, вторую революцию сделали, потом назвали праздником, и людей еще убили. А Колчев говорит, ни одного убитого не стоила революция. Я что ли от этого лучше стал жить, что ли? Ну, я говорю, я не хочу с вами Связаться. переделку. Ну да. Вот это галерея мне стояла. Намного легче. Как реклама. Политика меня не интересует, потому что там приходится быть министром. Ну, чё, правильно говорите. Решение принимать нужно одно, делать другое. Ну и в общем получается, ты всю жизнь можешь во лжи пробыть. А тебя кто заставлял? Никто не заставлял, ты сам захотел таким быть. Ну и все. Великая пустота говорит, ну какой ты есть, такой ты есть. А вы картины, ну кроме вот вашего музея дома, выставляете, где-то продаете? Осенью приехали англичане, международная организация, поэты, писатели, художники там они. Говорят, вступай в нашу структуру международную. Мы, говорит, картины, галерею покупаем, в Англию везем. Ты, говорит, поедешь? А я им говорю, вы живите лучше, лучше и лучше, где меня нет. Мне покой по карману. Никуда, не говорю, не поеду. То есть у вас все здесь? Да, и вот... я ушел от социума, просто подальше. Мне 4 раза в Штаты пришлось, 4 раза в Индию. А вот осенью в Англию уже. Ну, неудивительно, конечно. Вот искусство, да, что такое? Я вот показываю, да, вот, женщин я, конечно, больше люблю, чем оружие. Поэтому у меня многие работы двойные. Просто я вам по дороге показываю. Понятно. Пойдем. Ну, смотрю, это гуашный хрусталь. Нет, это масло, ойл колон. Это долговечный краски. Это Леонардо да Винчи придумал их. Ну,
здесь потом будет. Вот моя работа, видите, кирпичи, цемент, стен, я внутри работаю, там показываю. Сейчас там укрепительно. У вас аккумулятор-то хватит? Ну, Вот здесь на хватит. будете нажимать свет, гайдом будете. Если что, запасной даже есть. Ну, вот как-то. Вы рисовать умеете, нет? ну, Короче, не так, как вы. Не. Give me please 3 minutes and make you artist. За 3 минуты Мастер-класс. я вас художник сделаю. Если сюда пойдете. Билет не было. Ну, натуральный усунок, пожалуйста, мной. Не разбавленный, качественный. Ханчакен, Вот сюда ручку поставь, вот сюда. Просто вот так. Одну ручку поставь. Прижми сильно, прижми. Сильно прижмешь и вот так потихоньку шевели, потихоньку. Как бы вибрируй. Нет, вверх-вниз, вверх-вниз. Шевели. Вот так вот. Да, вверх-вниз, вниз. Вибрируй. А теперь поднимай. Hello. Your face painting. Вот первая твоя картина. Можешь снимать? Классно. Если нарисуешь здесь вот луну, да, а здесь солнце, нарисуй. Луна и солнце. Получится, что ты из двойственности выходишь. С одной стороны луну, с другой стороны солнце. Рисуй просто. Это программу ты закладываешь. А когда программу такую закладывают, у вас двойственности уже не будет в жизни. Вы целостно страждаете. А теперь можешь щелкнуть, это вторая твоя картина. Ты даже работу выполнил. Короче, Пикассо понравится. Уже вы только зашли, уже произведение. Захотите творить, вот здесь вот энергия есть, а вот здесь нет. Вот я выключаю из экономии. Без экономии я проекты не смог делать. Вот эта коряга на Байкале на дороге валялась в городе Серебрякайск, где целая галерея у меня картин осталась. Я просто поднял, почистил. А вы как называете это? Дом или музей? Это Что это для вас? жилое помещение для музея. Вы знаете, я сплю при какой температуре? Я захожу, тут у меня 4-5 градусов. Я догоняю холодильник, да, до 6. А если до 7, то для меня это уже супер. Ну и сплю вот это вот. Поэтому здесь выжить другие. Я поэтому один живу, проще говоря, а дост я не создал. Ну, будете ходить изучать. Это музей. Квартиру я уже отдал. Поэтому я с натуры женщин перестал рисовать. Это перерабатываю. Вот здесь вот шоколад. Посмотрите, это вот разная техника. Это на шелке акварель, водяные краски. А все остальное это масляные краски. Таким образом. Ну, на материалы, да, приходится тратиться, наверное, у вас столько. Ну, на все, вот эти кирпичи, стены, это же все, это я делаю Получается руками. с нуля, да? Ну да, это здесь гора была, я выбрал грунт и вот дальше. Вот. Ну да. Я же говорю, Конга, бар, проблемчик. Это реальное место на Иссыкуле. Ну если бы где? Да, это там сказка есть. Видишь, внизу там женщины, если посмотришь там. В общем, это... Да, там- одну женщину видел. Я там ночевал, в горах мы ночевали. Там до газ из земли выходит, можно поджечь. Ну, ночевал на пригорке. Да. Заметно, что вы больше любите женщин. Здесь вот монахи привозят даже с Индии, вот золотую пластину привезли, там с другой стороны золотые часы. Все, что приносится, я в картину отправляю. И я спокойно и доллары отправляю, и все что угодно. Для меня это ценность. А продаете картины? Я же говорю, что я в основном, вот они, можете снять, астрологическими работами зарабатываю. Вот они. Угу. Я год, число, месяц, день мне говорят человека, я целую неделю рисую, контактирую, а потом текст пишу еще и видео делаю. Ну и отправляют или за рубеж, или здесь, в общем-то. Я вот через астрологию зарабатываю. Так сказать. Угу. Я наоборот из предсказанности вывожу. Угу. И я пока рисовал эту картину, ко мне пришли, это день памяти предков. Здесь Луна, Вселенная, то есть, в общем, и мне сладости принесли, и я отправил сразу в картину сладости. То есть, sweet painting, сладкая живопись, painting. Камин. Я выключаю свет, запомнили, где включаю? Да. Проходите. Спасибо. Ну, 23-е я начал рисовать. Дело в том, что я в ракетных войсках честно отслужил, но
Я оружие не люблю. Оружие не разрешает нас. Это конфликты никакие. Это просто мы из слабости человеческой сотворили. Ну, как-то так. Это Урал, весь Урал. В общем, мне по секретной линии вызывали. Я там изменял чертеж, что-то чуть-чуть рисовал зону. Там нельзя было трогать эти документы. Людей могли расстрелять за них. Просто. Ну, в общем, изменял Тоже что-то. человек служивый. Ну да, отслужил, да. У меня секретный допуск был. Короче, мне давали отпуск на 2 дня. И я ходил в Перми по галереям, ночевать где хочешь мог, в общем-то. И в Казахстане, везде. О, монах древний, да, И стоит ваш вот этот полностью. Это больше всего стоит, да? Я прошлой реинкарнации знаю. Если хотите, можете встретиться с сыном, он тоже прошлой реинкарнации знает. Он сейчас купил квартиру в Москву-Сити, там живет. Откройте сайт Илья Родник, прогрессивный гипноз. Ну, если хотите, на прошлом языке я цайхухуш, цихун, цей. Ну вот как-то так. А реинкарнация у нас огромное количество. А вы как их чувствуете? Да если хочет человек, он в эту сторону будет двигаться. А если хочет он как все, он будет как все. Если хотите горького банана попробовать, пожалуйста, вот с Индии привезли. Я вот с утра ем, да, эти горькие бананы. Да, Роу халахи мароками Мухаммед Рисулах аль-Халк. Пойдемте, я вам покажу работу экзотичную. Когда я вот эту работу писал, да, ко мне пришел злослов натуральный и говорит, это задница. Я же не задницу рисовал, обиделся, да? Ну почему здесь Нет, вроде бы сердечко? вот я тоже обиделся. А когда я обиделся, ко мне Спирит Контакт пришел и говорит, нарисуй ему задницу. Но я нарисовал задницу и повесил в маленькую комнату, чтобы дети не видели. Да. Детям не Ну, как показывать. я вижу здесь, это мое понимание. Сердечко, капельки воды. Ну, Ну я так вот так предполагаю. ты ж не злослов. Понятно. Вот помните Cycle Round, это Painting, круглая картина, в которую заглядывали? Да-да. Это дверь будет туда входить. Вот такие вот светиться будут, там тоже светиться. Но здесь я вот делаю как? Это рабочий смартфон даже. У меня нет реального смартфона, я не позволяю себе. Вот башмаки мои, которые я видите. Да, Один да, да. шнурок белый, другой черный. Вот она, один белый идет, другой черный, да? А вот она грудь человеческая, вот вымя коровья. Мы наживаем Млечный Путь, понимаете? Мы корни даже других миров. По-кыргызски как молоко? Суть. Вот она, видишь? Суть. Это слово тюркская суть родило, понимаете? Суть. А вот здесь вот, посмотрите, буквица славянская, вот она, можете зачетывать. Вот тюркские произношения. Мы раньше говорили, вот тюркские, турецкие братья только остались, да еще другие тюркские народы более осталось. А мы раньше говорили славянская буквица, вот она. Азамат. Эмблем. Вот получается, что суть родилась. Мы все из молока материнского. Когда мать нас кормит, она структурирует нас. Мы можем мыслить, где форм мышления нету. Технократические миры, вот они, смартфон, да, вот $1, $2, видели ценность большая? $2, доллары, да. То есть Тенге. да, все деньги, которые приносят. Дело в том, что мы приходим к матери, да, душа наша приходит, да, и мать молоком структурирует, убирает наши, если мы Чингисхан, Наполеон, Сталин, Гитлер там, она убирает все это воительство, прошлое, настоящее и в будущем разрешает в благостном состоянии. То есть мы любого воителя отмаливаем, женщины. Да. Но сейчас цивилизация стала бутылочной, понимаете? И много дауна уходит у нас вообще-то, не структурируем. Обыкновенная вот корова, да, это святое животное в Индии считается. Да. Она своим молоком может структурировать нас, понимаете, как мать структурировать. Вот в каком мы мире благословенном живем, да?
Но раз мы пошли по такому пути развития с технократическими мирами, то технократические миры в нас нуждаются, а не мы в них. Вы поймите, вы каждый бесконечная вселенная. Вы опираетесь на ничто, все сущее Аллах создает из ничего, и можете творить то, чего вообще никогда не было. Вот представляете, мы какие существа, да? Просто мы много лгать стали себе и другим. Да. И цивилизацию построили, в общем-то, короче, мозги свои, ну, закрутили. Это у нас Иисус Христос же, правильно? Да. Он дорогу строит из себя. Вы знали, что наш, например, Иисус Христос для христиан это же Бог, Да. а для мусульман это знаете кто? Пророк наш, получается. Совершенно верно. Он 25 раз в Коране упоминается. 25. Да. Мухаммед Исуллаха всего 4 раза. Понял? Это А знаешь почему? саллаллаху алейхи вассалям, это был, получается, наш последний пророк. Да. И А когда пророков вот- больше нету. Да, после Мухаммеда саллаллаху алейхи вассаляма нету пророка. И когда будет, можно сказать, судный день, при судном дне будет только помогать именно мусульманинам. Вот Как вот- я слышал, вот смотри. Мухаммед саллаллаху алейхи вассалям, наш Видишь? пророк последний. Судный день, это ты и есть сейчас находишься в нем. Как ты сейчас говоришь, сейчас пришла великая пустота, пророков больше нет. То есть все духовные законы заложены в материальных процессах, вот наших процессах. Вот как ты сейчас говорил, так ты построил дорогу, по которой теперь идешь. Великая пустота говорит, да, я тебя поддерживаю в этом направлении. Поэтому не надо ждать, мы уже Надо вневременные действовать. существа. Мы вневременные существа. Мы и говорим, мы и строим дорогу, мы и по ней идем. Вот здесь вот свет включается, заходите, камин. Make selfie into the mirror. Еще зеркало. Себя можно видеть, что ли, да? Да. Spirit contact into the house. Понятно. Можешь свет включить. Все конечно. Опять не туда. Не, не туда. Так. А теперь посмотри наверх, чтобы видно было вам. Если будете сами ходить, я вам покажу, где свет включить, выключить. Open the door, please. Please go. Я вам покажу, какие денежки раньше были вот на дверях. Посмотрите вот сюда. Видите? Old money, really old money. Короче, дверь в цене выросла, как наклеил сразу, и все. Рива money. Река денег. Надо знать, как наклеить. Не у всех получается. Вот не заходя, вы можете посмотреть вон туда в зеркало. Вы кого там видите? Ленин. Ленина. Тогда заходите. Вот, и вот лозунг можете прочитать вот здесь вот. Вот здесь это действующий туалет. Вы просто вот здесь вот открываете крышку, да? А потом закрываете, потому что зимой перемерзнет. А можете лозунг прочитать? Прочитали? Да, всегда готов. От дедушки Ленина. Когда штаны снимаете, чтобы всегда были готовы. Я, правда, честно, политэкономию сдавал, у меня даже диплом есть, но по политэкономии. У меня 3 красных диплома, морда зеленая стала. Это My Seven Woman. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. One woman, one day, right woman, has relax, meditation. Ну, короче, не по кабелимам остаюсь. I'm monk. Проходите. Вот она пирамида, в которую вы заходили. Вот она, даун пирамида. Видите? Да. Угу. Ну, направо проходите. И еще раз направо. И сюда направо. Вот мои тексты про пустоту. Вот они, видите, вот здесь вот. Я не стал показывать вам 8 книжек, там еще наложено. Но достаточно того лимита, чтобы подсчетно. А здесь вот можете посмотреть на эту работу. Вот видите, вот здесь кошки в одно время заглядывают, а в другом времени они уже информацию считывают. То есть ясновидящие люди развивают это мышление, а кошки и собаки обладают. Они опираются на это мышление. Вот поэтому они приходят, здесь и живут, и детишек за шкирку притаскивают, оставляют здесь. Ну, в общем, как-то так. Я вам показываю, чем с утра занимаюсь. С утра я не художник, а строитель. Недавно, кажется.
проходите. Это вот я сейчас зимой ставлю. Видите, вот стены, да? Мгм. Я когда купил этот домик, он у меня здесь полопался, бетон, и стенка падала. И даже одна стенка, соседи говорят, падала. Ну, когда я купил, да, у других людей. Короче, я сейчас вот стенку укрепляю кирпичами с одной стороны и с другой стороны. И потолок вот сделал металл. Ну и это будет уже основательно для того, чтобы я дальше вверх продолжал. Потому что когда наверх подниметесь, вы целый город увидите сверху. И мне дальше еще делать нужно. Понимаете, на Востоке положено угостить, да? Вот, пожалуйста. Ну, Спасибо. знаешь, вот традицию, да? Да-да-да. Спасибо. То, что съедобно, можешь своей рукой мне дать даже, чтобы я съел, если хочешь, чтобы поверить. Ну, хочешь Я, это я да. верю. Спасибо. Ну, нет, наоборот, большое спасибо за такое гостеприимство. Ну, проходите, будем дальше изучать. А вот это вот, например, тумбу вы сами ставили, да? Я нанимал Сауминовские, раньше была организация, еще в советское время. И слесарные работы вместе с ними делал. Ну, один бы я не смог поднять. Поэтому вместе с ними делал. Ну, имеется в виду, это все ваше мышление. Ну да, конечно, конечно. А как же? Предлагаешь, сотворчество делаешь. На рисунке нарисовал и вместе сделали. Карандаш бар. Карандаш имеет, карандаш. Кагаз бар. Нарисовал и всё. Карандаш? Карандаш это, ну, на русском карандаш, а если будет, ну, типа, не к, а грубо, карандаш, это типа сестренка, либо, да, вот так, сестренка будет. Из этого смеется, типа не сестренка, а карандаш. Карандаш это по-нашему получается сестренка. Ну, наверное, и карандаш тоже есть, или нету вообще? Джок. Джок. А я талдыжу. Болды ма? Жоқ, бір қарындаш керек та. Энергия бар. Энергия. Карандаш керек. Керек жоқ. Ну, бір қарындаш надо. Жоқ. Массаж, не массаж. Рахмат Черкеш. Так, и что куда можно? Все, что приносит, watch, clock и make installation. То есть в следующий раз к вам приходить не с пустыми руками, Нет. а материалы Вы приносить. приходите в любви и свободе. Для этого я делаю. Это лента всегда. Ньютона. Мгм. Проходите, проходите. Если что-то принесете, оказывается, он будет стоять тут. Ну, я отработаю, конечно. Да. Отработаю. Потому что все, что вы имеете, это... Мы голыми рождаемся, проще говоря. И голыми Это же уйдем. все, я обнулился, да, оставил, а вот это все уже опять обросло в меня. Кто крайний, закрывайте. Хорошо. Вот женщины приносят туфельки, украшения, неклас, ирвинг. Это большая сексуальная энергия. Мне приходится рисовать женщин, слюни текут, но зато я в облака перевожу сексуальную энергию и научаюсь трансформировать от их сексуальных желаний. Вы будете ходить, потом меня внизу найдете, где я стройку делаю, показывал. Хорошо, хорошо. Сейчас вы подниметесь наверх своей ценности, а потом будете ходить, где захотите. И прежде чем уходить, найдете меня там внизу. Точненько сделали, да?
И вас благодарю за то, что вы пришли. Спасибо. Можем обняться? Не очень, не очень, не очень. Ничего страшного. Ничего страшного. Спасибо, предкам, спасибо. Спасибо вам большое. Благословение. Это самое лучшее, наверное, что можно было здесь увидеть. Вот здесь главное вы прочитали, да? Да. Дело в том, что любители оружия, я 8 человек не пустил. Земля, мир без оружия выживет, а без женщин нет. Поэтому женщины нас контролируют. Ну, Ну, очень интересно. Спасибо вам, мы благодарны. там дорога плохая, ребят. Аккуратно. Здесь акрын, где-то жолочуп, бир жолотис и в обратный по дороге. Жақсы барады. Игілік сізге. Чем рахмат. Шын денсаулық, ұзын өмір, бақыт қалай. Арманыңыз аябай жақсы кішкенсіз, мага жақсыз, абдан разымын сізге ушундай маалуу убактыңызды бөлүп бергениңизге. Абдан разымын, чоң рахмат. Чем рахмат, Жолдос, чем рахмат. Абдан. До свидания.